Денис, расскажите о ваших действующих объектах. Что делаете сейчас? Ну, это лето, да, действительно очень насыщенное. Хотя по факту вот там вот речка, может, пойдем лучше искупаемся? Вот это поворот! Ну ладно, шутка. На самом деле лето насыщенное. У нас вот тут довольно глобальная стройка, банный комплекс мы делаем. Также еще пара коттеджей очень больших сейчас подписывается в работу. Один почти 300 квадратов. Ну и помимо этого у нас сейчас около 10 квартир по городу мы реализуем. Ура! Ну, в общем и целом, работа идет, стройка кипит, речка течет. Планируете делать ремонт, обращайтесь.